Глава о том, что следует делать, если одежда слишком узка. Хадис под номером 361. Сообщается, что Саид ибн Аль-Харис сказал: «Мы спросили Джабира ибн Абдуллах, да будет доволен им Аллах, о совершении молитвы в одной одежде, и он сказал: однажды, находясь вместе с пророком, да благословит его Аллах и приветствует, в одной из его поездок и придя к нему ночью по какому-то делу, я нашел его молящимся. На мне была одна одежда, в которую я и завернулся, прикрыв плечи и помолившись рядом с ним. Закончив молиться, он спросил: «Что привело тебя сюда ночью, о Джабир?» И я сообщил ему о том, что мне было нужно, а потом он спросил: «Что заставило тебя завернуться так плотно?» Я ответил: «Эта одежда слишком узка». Тогда он сказал: «Если одежда достаточно широка, закутывайся в нее, покрывая и плечи, а если она слишком узка, то надевай ее как изар». Хадис под номером 362. Сообщается, что Сахаль, да будет доволен им Аллах, сказал: обычно некоторые мужчины молились вместе с пророком, да благословит его Аллах и приветствует, завязывая края своих изаров на шеях, подобно тому, как это делают мальчики. И поэтому пророк, да благословит его Аллах и приветствует, говорил женщинам: не поднимайте голов до тех пор, пока мужчины не усядутся и не выпрямятся. Глава. Совершение молитвы в джуббе. Тем есть верхняя мужская одежда с широкими рукавами из шама. Хадис под номером 363. Сообщается, что Мугира ибн Шуба, да будет доволен им Аллах, сказал: однажды, когда я сопровождал пророка, да благословит его Аллах и приветствует, в одной из его поездок, он сказал мне: «О, Мугира, возьми этот сосуд». И я взял его, а посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, пошел вперед, скрылся из виду и удовлетворив свою нужду. В тот день он был в Джуббе из Шама. Когда он захотел вынуть руку из ее рукава, оказалось, что она слишком узка для этого. Тогда он продел руку снизу, а я стал сливать ему воду, и он совершил обычное омовение, какое всегда совершал перед молитвой, протер свои кожаные носки и затем помолился. Глава. Нежелательность оголения во время молитвы и помимо нее. Хадис под номером 364. Сообщается, что Амар ибн Динар сказал: «Я слышал, как Джабир ибн Абдуллах, да будет доволен Аллах ими обоими, рассказывал о том, что когда посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, одетый в свой изар, переносил вместе с ними камни для Каабы. Его дядя Аль-Аббас сказал ему: «О племянник, лучше бы ты развязал свой изар и подкладывал его под камни на плечи». Джабир сказал: тогда он развязал изар и положил его себе на плечи, однако сразу же лишился чувств, и после этого больше никто не видел его, да благословит его Аллах и приветствует обнаженным. Глава. Совершение молитвы в рубахе, шароварах, шортах и кафтане. Хадис под номером 365. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: однажды какой-то человек подошел к пророку, да благословит его Аллах и приветствует, спросил о допустимости совершения молитвы в одной одежде. И в ответ ему посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: а разве каждый из вас имеет по две одежды? Затем один мужчина спросил об этом Умара, и он сказал: если Аллах увеличил вам дары, то и вы увеличьте. Человек может совмещать свои одежды,
либо помолиться в изаре и накидке, или в изаре и рубахе, или в изаре и кафтане, халат, или в шароварах и плаще, или в шароварах и рубахе, или в шароварах и кафтане, или в шортах и кафтане, или в шортах и рубахе. Передатчик этого хадиса сказал, и я думаю, что он сказал в шортах и накидке. Хадис под номером 366. Сообщается, что Ибн Умар, да будет доволен им Аллах, сказал, однажды какой-то человек спросил посланника Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, что должен надевать на себя паломник, желающий облачиться в ихрам. Он ответил, ему не следует надевать ни рубаху, ни шаровары, ни бурнус, тем есть плащ с капюшоном, ни одежду, окрашенную шафраном или желтым деревом. Если он не найдет сандалии, пусть оденет кожаные носки, обрезав их так, чтобы верхние края были ниже лодыжек. Глава о том, какие части тела следует прикрывать. Хадис под номером 367. Сообщается, что Абу Саид Аль-Худри, да будет доволен им Аллах, сказал, посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, запрещал людям закутываться в свою одежду наглухо. Кроме того, он запрещал мужчине, одетому только в одну одежду, сидеть на ягодицах, поднимая колени, которые он обхватывает руками и оставляя неприкрытыми свои срамные части. Хадис под номером 368. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал, пророк, да благословит его Аллах и приветствует, запретил два вида торговых сделок, а именно сделки, совершаемые путем ощупывания, и сделки, совершаемые путем бросания. И он запретил закутываться в свою одежду наглухо. И запретил мужчине, одетому только в одну одежду, сидеть на ягодицах, поднимая колени, которые он обхватывает руками и оставляя неприкрытыми свои срамные части. Хадис под номером 369. Передают со слов Хумайда ибн Абдуррахмана ибн Ауфа о том, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал, во время того хаджа, в день жертвоприношения, Абу Бакр послал меня в числе других муадзинов, чтобы мы возвестили людям о том, что начиная со следующего года ни один многобожник не совершит хадж, и ни один обнаженный не совершит обход Каабы. Хумайд ибн Абдар-Рахман сказал, а потом посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, направил к Абу Бакру Али и велел ему возвестить о ниспослании суры «Непричастность». Абу Хурайра сказал, и в день жертвоприношения Али вместе с нами стал возвещать собравшимся в Мине людям, начиная со следующего года ни один многобожник не совершит хадж, и ни один обнаженный не совершит обход Каабы. Глава. Совершение молитвы без накидки. Хадис под номером 370. Сообщается, что Мухаммад ибн Аль-Мункадир сказал, «Однажды я зашел к Джабиру ибн Абдуллах, и он в это время совершал молитву, завернувшись в одежду, а его накидка лежала. Когда он закончил молиться, мы сказали, «О Абу Абдуллах, ты совершаешь молитву в то время, когда твоя накидка лежит». Он ответил, «Да, я хотел, чтобы меня видели невежды, подобные вам. Ведь я видел, как таким образом молился пророк, да благословит его Аллах и приветствует.